Берегите себя, берегите родных, не ищите в беде виноватых. Знать такая пора к нам на землю пришла. Осторожность, не трусость, ребята. Ничего просто так не дарует Творец. Жаль, немногие помнят об этом. Чудо ждем от Него. Он чудес не дает, потому что забыты заветы. Нам сказали сидеть, своих старших беречь. Нам составили список запретов. Нам сказали, погибнешь, лекарств еще нет. Мы с ухмылкой восприняли это. Мы хотели опять взять и всех обхитрить. И весельем наполнили лето. Мы привычек своих не хотели менять. Мы считали за слабость все это. И зачем нас пугать? Говорили все мы, ущемляют права и свободы. Мы не будем сидеть, ведь особые мы. Наши планы на долгие годы. Вирус тихо зашел, без особых хлопот. Не стрелял, не шумел понапрасну. Он принес нам страдания, и гибнет народ. Мы увидели, как это страшно. Но опять крикуны ищут крайних во всем, обливая всех грязью без меры. Ты с себя, друг, начни, ты с себя сбереги. Не вини в своих бедах кого-то. Не сберег, коль себя, то других не вини, не кляни, не поможет все это. Ты лечись, дорогой, и родных береги. Все творится с согласия Бога. Ничего просто так не приносит Творец. Ни болезни, ни смерти, ни горя. Ты возьми, дорогой, жизнь свою пролистай. Сам поймешь, в чем повинен пред Богом. Лишний вес, диабет, сердце ноет в ответ, и давление скачет в припрыжку. А виновник всех бед — твой большой аппетит. Подарил он тебе и отдышку. Нет ведь меры ни в чем. Ни в еде, ни в питье, ни в азарте, ни в тратах, ни в страсти. И в долги ты залез, и проблем всех не счесть. Вот и прут на тебя все напасти. Знать, гордыня твоя — отпугнула друзей, и когда окунулся в невзгоды, ни один не помог, ни один не согрел. Вот и сердце болит от обиды. Или ленью оброс, избегаешь хлопот, иждивенцем растешь беззаботным, или карьеру свою ценишь больше всего и живешь в страхе быть сокращенным. Всех, кого не вернуть, кто ушел в мир иной, мы вас помним и чтим, дорогие. Пусть Аллах вас простит, души ваши там чтит, и да будут здоровы родные. Знать, такая пора на планете Земля. Мы должны все пройти через это. Ничего просто так не дарует Творец. Жаль, давно позабыли об этом. Берегите себя, берегите родных, и не время искать виноватых. Зря не злите судьбу, не гневите судьбу. Вам под силу изгнать неудачу. Излечение найдем, верю в силу добра. Страх уйдет, будет радости много. Всем терпения, удачи наступит пора. Помним, все в этой жизни от Бога.